Здравствуйте. Приветствую вас. И мы переходим к нашему следующему уроку нашего курса по свадебному танцу. И сегодня мы изучим фигуру, которая называется поворот на трех шагах. У меня отличная новость для партнеров. Эту фигуру танцует в основном партнер. Партнер только стоит рядом. Поэтому сейчас даже продемонстрирует нам, как она исполняется правой ножки, левая нога у нас в стороне. Мы начинаем первый шаг. Раз. Мы шагаем с левой ноги. Дальше делаем второй шаг. Шагаем на правую ножку и немножко себя поворачиваем. Дальше мы делаем следующий шаг с левой ноги. Три. Четыре мы стоим на месте. Пять мы делаем шаг с правой ноги. Пять. Дальше следующий шаг у нас идет с левой ножки. Шесть. Мы доворачиваем себя и шагаем с правой ноги в сторону. Шаг. Еще раз повторим. Встаем. встаем. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Итак, как вы заметили, я все это время стоял в стороне, ничего не делал. Так какая же функция партнера? Итак, Партнер берет партнершу за руку и накручивает ее на, э, на себя. Раз, два, три. Во время поворота партнерша поднимает свою правую руку и э, она оказывается сверху над замком. И то же самое назад мы как бы раскручиваем партнершу. И раз, два три. Повторим еще раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Вот еще одна очень простая фигура, которая легко может э, стать частью вашей хореографии в вашем вами мастер. Надеюсь, вы ее используете и поразите всех гостей, когда будете танцевать. А мы встретимся с вами в нашем следующем видео.